Ну, эмоции, естественно, если мы будем говорить о начале первого тайма, середина первого тайма, были эмоции положительные. То, что мы планировали, как бы на предматчевой установке, плюс в недельном цикле работали, это все у нас получалось, и повели 1-0. Вот потом, ну, опять же, говорю, в силу, наверное, молодости нашей команды, опять игроков середины поля у нас... 93 -го года два парня играют, поэтому, наверное, не хватает этого опыта, где действительно умение вести и сочетать технико-тактические действия, ведение единоборств, когда в нужный момент включиться и, в общем-то, постараться использовать свои антропометрические данные, плюс отбор мяча грамотный. Ну, у нас, к сожалению, этого не получилось. Нам забили гол, сравняли счет. Ну, докатили, в общем-то, первый там, в перерыве вроде бы поговорили, поговорили, вы знаете, но второй тайм начало и середина его, она, наверное, самая безобразная за вот эти шесть матчей, что мы провели, она просто действительно в плане организации и игровой деятельности футболистов на... В невысоком уровне было. Поэтому допустили две ошибки в середине поля. Опять же говорю, два у нас опорных полузащитника, молодые. Отдавал передачу, перехват, выход один в один, гол. Второй, опять же говорю, рикошет. Опять, ну, это концентрация внимания, молодость и организация игры. Организация. Говорю. Поэтому потом начали, в общем-то, играть, показывать довольно-таки неплохой комбинационный футбол. В общем-то, в середине сделали перестановки, начало получаться. То, что изначально хотелось, чтобы получилось. Но забили один гол. Опять же, говорю, фрагменты были, которые могли довести до гола. Но, к сожалению, опять мастерства не хватило. В итоге проиграли 4-2. 4-2. Будем делать выводы, стараться. Вот, ну и двигаться вперед.